Боги мои, боги праве, черные да белые, подскажите своему сыну, чаду неумелому, как пройти по лезвию мне, тонкому да острому, через топи да болота, к берегу острову. Три души во мне, три зверя, рысь, медведь да серый волк, разбрелись по темным дебрям, отыскать во мраке толк. Только толку что-то мало, вот и мечу